Соединенные Штаты Америки и страны Запада грозят России пальчиком, хотят ввести жестокие санкции. Так проживем ли мы без израильской картошки, бананов из Эквадора, апельсинов из Марокко и груш из Аргентины? Скажите, Денис Сергеевич, санкции, которые принимают западные страны против России, больно по нам ударим? Считаю, что Россия самодостаточная страна. Может, они какие-то санкции могут принять, но в принципе мы можем выжить и без них. И все их санкции, они, естественно, двухсторонние. То есть, если они на нас санкции принимают, то есть, естественно, Россия примет на их. Ну, а уж там посмотрим, что решится, что и спросится. Не секрет, что сейчас большинство продуктов в магазинах импортного производства. Если они нам вообще перекроют кислород, мы без их продуктов проживем. Вот лично вы, ваша семья. Лично моя семья проживет, с этими продуктами, которые есть в моей семье. А впрочем, может быть, они и нужны, эти санкции. Может быть, тогда руководство нашей страны задумается о сельском хозяйстве и поднимет его. И мы тогда проживем и вообще и без Запада, и без всего. Без Запада мы жили, они без нас не могут. Скажите, пожалуйста, Ольга Евгеньевна, страны Запада грозят России санкциями. Как вы думаете, будут ли они действенны? Проживем ли мы, если такие санкции будут введены? Ну, я думаю, проживем. Но, одно «но» есть. Если больше вкладывать в сельское хозяйство России, вот тогда мы точно проживем. Не секрет, что большинство продуктов в наших магазинах импортные. Вот если этого не будет, лично вы, ваша семья, проживете? Я не проживу, потому что у нас колхозы опустели, брошенные. А если мы поднимем свое сельское хозяйство, свою производительность, то мы проживем и без них. Я считаю так. Скажите, пожалуйста, те санкции, которые вводят Соединенные Штаты Америки и страны Запада против России, они будут действенные? Не секрет, что большинство продуктов в наших магазинах импортного производства. Вот если окончательно перекроют кислород и импорта в магазинах вообще не будет, вы и ваша семья проживете? Я думаю, что у нас будет недостаток чувствоваться продуктов. В первую очередь, потому что очень большое количество идет именно из импортного сырья. Сырье, в первую очередь, переработка, да даже и те продукты, которые идут уже в готовом виде, у нас их не будет хватать. Ну, у вас вот есть участок земли, за счет которого вы могли бы прожить? Я имею в виду грядочку укропа и прочих растений. Грядочка у меня есть, и такая приличная, но за счет этих наших приусадебных хозяйств мы не проживем. Просто не проживем, даже если мы очень хороший урожай соберем. Это нереально. Я думаю, что нам станет лучше, и мы проживем. Потому что, наконец-то, деньги, которые уходили за границу на покупку заграничных товаров, наконец-то они польются в нашу страну, на покупку наших товаров, нашего сельского хозяйства. Почему у нас стало разрушаться сельское хозяйство? Из-за того, что мы обрадовались, стали покупать дешевые западные товары. Если мы обратим внимание на свою самостоятельность, на свою промышленность, нам будет только лучше. Вот что хорошего нам дала вот эта перестройка? Только одно – изобилие фруктов. Вот фрукты стали доступны. Но фрукты, бананы в Европе не растут. Только на это надеюсь, да. Апельсины хорошие, египетские. И есть Иран, который очень испытывает там добрые отношения. Я думаю, что с Ираном, а эта страна, по-моему, там около 40 миллионов человек живет. То есть обратимся лицом к иранским товарам, они замечательные товары. То есть вы хотите сказать, что мы рынок вернем на другие страны? Да, вернем другие страны. Я думаю, что кто еще больше потеряет от этого? Я думаю, что потеряют те, кто принимает неразумные решения. Мы, США и Запада, не боимся. Морковкой сыты будем. Игнат Лосев, Денис Уткин, МСТВ. Газетные издания читают 35-40%. Телевизор смотрят 50%. Интернетом пользуются 75%. Местный спрос 100%.